родная, родная, родная земля. Оператор кивнул, значит начинаем. Итак, мы присутствуем. Предыстория маленькая. Заказали печку, которую нам везли с Куры-Сары. Только там она была в магазине в наличии. Потом отдельно заказали трубы, которые были в Таллине в наличии. Потом мы забрали через неделю, и 2 недели эта печка с трубами каталась у нас в багажнике, но не доехала. И вот, прошу. Перерезаем нашу зеленую ленточку. Открываем волшебную крышку. Потом в костер. Ух ты! Ну запаковали. Подожди, запаковали. О! О-хо! Какая плюнь! О! Иди с этой стороны, сними там окошко. Вот она, с инструкцией, какой-то дощечкой. Это для розжига, наверное. Тут еще трубы. Решетка тяжелая. Еще его доставать неудобно. Чугунная, наверное. Наверное. Должна быть. Вот ее надо вытащить, чтобы Чугун. легче было потом. Моднявая варежка. Потом хохломой роспись. Почти как у меня, которая там. Любимая всеми инструкция, которая никогда не читается. Потому что не по-русски написано. Это у нас что? Переходник на трубу. Он будет вот сюда крепиться. Ну, тяжелый пока можно убрать. Потом у нас здесь еще... Красота какая! У нас здесь еще, наверное, для косы что-то. Отдельно. Для кого? Для котов? Ты Никогда не пользуйтесь ножами, которые рядом. Всегда руками рвите. Хотя все рядом, но никак. Хочется все сказать. Это, смотри, какая. Это мы потом поймем, когда Кучерышка. инструкцию прочтем. Где-то это должно быть. Это ножки. На чем она стоит? Ой. Это ножки. Вот сколько. Я так Сразу. подозреваю, что это будет вторая ножка. Ну да. Любимые пакетики, которые впитывают влагу. Еще один пакетик. Это отдельно, это можно свет. Это можно. Волшебный ключик, который помогает нам открывать ручку, задвижку, что-то еще. Ножки, говорю. Тоже тяжеленький. Ну там уже поддончик для золы лежит. Болтики, винтики. Разберемся, что к чему. Вон там зольник. Не знаю, видно его, не видно. Мы откроем. Вот он. Наш зольник, в котором будет зола копиться и использоваться для почему-то. грядок. Большая пепельница. Ну, как будто смолой пахнет. начнем собирать. Или сначала в дом заносить, а потом собирать. Нет, Сейчас решим. Надо без лишних этих самых прибамбасов. Это все Да, тяжелое, это можно все пока убрать. Закрыли. Это закрыли. Вот такая вещь. Ура! Рекомендую для частных домов малой объемности и площади. 3 на 3, 3 на 4, 2 на 8, 6 на 5. Теперь считайте
У нас пауза. Она легкая. Крадемся, ставимся. Почти по фэншую. Ой. Ну ладно, эти двигаются неплохо. Вот такая вот труба. Она будет туда идти, а там снаружи будет туда идти. А здесь будет огонек гореть. 55 килограмм, ребят. Ничего сложного. Когда у вас скучно, настроение, когда вам нечего делать, возьмите печки. Постройте дом и вносите печку, потом выносите, потом снова вносите. Примеривайтесь, ваша жена будет ходить не туда, не так, поверни, убери. Но это будет весело. Наступает вечер, костер погас, солнце закатывается, красивый закат. Мы собираемся домой. Светка играет прощальную песню. Как прощальную? До свидальную.